여러분 안녕하십니까? Здравствуйте. 오늘은 마태복음 27장 예수님께서 군병들에게 희롱을 당한 이야기를 하겠습니다. Сегодня мы поговорим через 8 главу, как солдаты издевались над Иисусом. 마태복음 27장 27절에 이에 총독의 군병들이 예수를 데리고 관정 안으로 들어가서 온 군대를 그에게로 모으고 그의 옷을 벗기고 홍포를 입히며 가수 면류관을 엮어 그 머리에 씌우고 갈대를 그 오른손에 들리고 그 앞에 무릎을 꿇고 희롱하여 가로되 유대인의 왕이여 평안할지어다 하며 27 глава, 27 стих. Тогда воины правителя, взяв Иисуса в приторию, собрали на него весь полк и, раздев его, надели на него багряницу и, спресший венец из терния, возложили ему на голову и дали ему в правую руку трость, и, становясь перед ним, говоря: «Радуйся, царь иудейский!» 그에게 침배고 갈대를 빼앗아 그 머리를 치더라. И плевали на него, и, взяв трость, били его по голове. 희롱을 당한 후에 홍포를 벗겨 도로 그의 옷을 입히고 십자가에 못 박으려고 끌고 나가니라. И когда насмехались над ним, сняли с него багряницы и одели его в одежды его, и повели его на распятие. 예수님께서 우리 위하여 십자가에 못 박히신 것은 그냥 가시관을 쓰시고 못 박힌 그 고통만이 아니었습니다. То, что Иисус Христос умер за нас, это была не просто смерть, одев терновый венец. 예수님께 사랑하는 제자의 팔림을 받는 그 아픔도 있을 거예요. А была боль, которая шла от учеников, которые предали его. 제자들이 예수님을 부인하는 그런 마음의 고통도 있었습니다. И также то, что ученики отреклись от него, от этого тоже было страдание. 그리고 실제로 우리가 말로 할 수 없는 그 침뱉음을 당하고 매를 맞고 가시관을 쓰고 희롱을 당하셨습니다. И также на него плевали, издевались, избивали. Такие насмехания можно увидеть. 주님이 세상에 사신 그 삶이 그대로 우리 삶 속에 전해지는 걸 느낄 수가 있습니다. И порой можно почувствовать, что то, что было в жизни Иисуса, появляется в нашей жизни. 그래서 주님께서 하나님의 뜻을 가지고 땅에 오셔서 일을 하셨고 또 우리도 하나님의 은혜 가운데서 주님과 같이 일을 하고 그때 역사는 사단도 똑같은 역사를 하기 때문에 주님이 있었던 그 고난, 그 핍박이 여전히 우리에게 온다는 걸 알 수가 있습니다. Иисус, находясь на земле, занимался делами Господа Бога, и мы сейчас, живя в это время, занимаемся делами Господа, поэтому сатана приходит и действует так же, как действовал у Иисуса. 성경을 읽어보면은 이제 주님께서 가신 그 어려움을 주님 앞에 간 제자들도 동일하게 받은 걸 볼 수가 있습니다. Если мы посмотрим Библию, то мы можем увидеть, что и ученики после Иисуса терпели подобное. 여러분 아는 대로 베드로가 복음을 전하다가 감옥에 가고 같이 그런 고난을 당했습니다. Как вы знаете, Петр, проповедуя Евангелие, он часто сидел в темнице. 사도 바울도 굉장히 많은 어려움과 시련을 겪었습니다. И также апостол Павел испытывал разные трудности и 그다음 우리에게 испытания. 당연히 그런 시련이나 어려움이 와야 한다고 생각합니다. И я думаю, что и у нас в жизни такие вещи должны появляться обязательно. 제가 바울하고 다른 점이 있다면은 Если есть разница между мной и Павлом, 베드로와 다른 점이 여러 가지가 있겠지만 그 중에 한 가지가 저는 이 피팍이나 환란을 싫어한다는 것입니다. да, конечно, может, много разниц, но одно из них это то, что я, в отличие от Павла, не люблю эти гонения. 네, 우리는 복음을 제가 자주 계산을 합니다. 내가 이렇게 하면 어려움을 당할는지 몰라. Когда мы занимаемся делами Евангелия, мы часто считаем, а если я так поступлю, 이렇게 하면 내가 потерплю трудность? 시련을 당할는지 몰라. Может быть, из-за этого у меня будут какие-то испытания 그런데 тяжелые. 그때가 되면 우리는 서로 피하려고 하고 정말 그렇게 하지 않으려고 하는 마음을 갖게 됩니다. Поэтому в таких ситуациях, по возможности, мы пытаемся избежать эту ситуацию, эту трудность. 제가 성경을 읽으면서 한번 생각해 봤는데 에스더서에서 하만이 유대인 전부를 죽이려고 하고 있어요. Я однажды читал книгу «Эсфирь» и подумал, увидел, что Аман хочет убить весь израильский народ. 근데 원인은 아주 사소한 걸로 시작됐는데 하만이 지나가는 대궐문을 가는데 모르드게가 절하지 않았던 그 하나 때문에. Но причина начинается от маленького, из-за того, что Мардахей не поклонился Аману, когда он проходил. 저는 생각, 이 모르드게 절 한번 하면 될 걸 가지고 왜 절 안 하고 그렇게 막 그래서 문제가 되느냐. Да, я думал, почему Мардахей не поклонился? Всего лишь бы поклонился, тогда не было бы этой проблемы. 물론 모르드게가 하만에게 절하는 건 별로 어려운 일은 아니겠지만은 Да, конечно, Мардахею поклониться Аману, это будет 하만이 просто. 모르드게 절을 했다고 해서 그런 어려움이 오지 않을까. Да, но действительно ли, если он поклонится Аману, такие трудности не 그런 появятся? 어려움이 오지 않았더라면 모르드게가 영광을 얻거나 유대인이 영광을 그런 일은 없었을 것입니다. Но если бы не было бы этой проблемы, тогда Мардахей или израильский народ не мог бы получить такую славу великую. 성경을 보면 항상 하나님의 복음의 역사가 일어날 때마다 사탄은
방해하고 대적하며 피파하는 일을 합니다. Если мы посмотрим Библию, то везде рассказывается о том, что те, которые служили Богу, у них были гонения и 그때 이제 страдания. 우리가 자신을 지키기 위해서 그런 환란을 피해버리고 고난을 피해버리기 때문에 우리 환란도 없고 복음 역사도 없게 마련입니다. Но из-за того, чтобы защитить себя, мы прячемся от этих страданий, поэтому у нас нет и страданий, и деяний Господа Евангелия. 우리가 사도 바울이 복음 전하는 곳곳마다 피팍이 없는 곳이 없고 대적이 없는 곳이 없었습니다. Куда бы апостол Павел ни шел, не было такого места, где не было бы гонений или сложностей. 그리고 우리가 복음을 전할 때마다 항상 반대하고 대적하는 사람들이 있었습니다. И каждый раз, когда мы занимались делами Евангелия, были противники и гонения. 그래서 우리가 그 대적이나 고난을 보고 피해서 두려워서 뒤로 물러가면 복음 역사 끝나버리고 어려움도 끝나버리기 쉽습니다. И если мы, видя эти страдания, мы отступаем, тогда и не будет деяния Евангелия, и больше не будет трудностей. 여러분 만일에 예수님께서 이 피팍이 싫어서 피했다면, Если бы Иисусу не хотелось это гонение, если бы он бы 예수의 채찍을 맞지 спрятался, 않으셨다면, если бы Иисуса не избивали плетью, 예수 가시관을 쓰시지 않으셨다면, если бы он не одел терновый венец, 예수 못 박혀 죽으시지 않으셨다면 если бы Иисус не был бы распят на кресте, 사탄이 얼마나 기뻐했겠습니까? вы представляете, как Сатана 정말 радовался бы? 조용하고 고요하게 지나갔을 것입니다. Да, тогда бы тихо бы, он не трогал бы 그렇다면 Иисуса. 오늘 우리는 죄에서 어떻게 벗어났겠습니까? А тогда как бы мы могли сегодня освободиться от 어떻게 греха? 우리가 하나님을 찾을 수 있어 구원의 길이 있을 수 있겠습니까? Как бы мы могли найти Бога и получить путь спасения? 전혀 그런 일은 없었을 것입니다. Такого пути не было бы 우리가 вообще. 마귀의 종이 돼서 Мы бы были бы рабами дьявола. 비참하게 끌려다닐 수밖에 없는 그런 삶을 살아야 했을 것입니다. Мы жалким образом бы следовали за его указаниями и жили бы так. 우리가 요한계시록 보면은 예수님에 대해서 뭐라고 말하냐면 Если мы посмотрим книгу Откровений, что написано там об Иисусе? 각 나라와 족속과 방언 가운데 사람들을 피로 사서 하나님께 드리시고 라고 이야기하고 있습니다. Что он купил кровью народы из всех царств, из всех народов, всех племен и дал Господу. 저는 한국에 살고 있습니다. Я живу в Корее. 옛날에 한국은 복음이 없이 많은 사람이 멸망을 받고 저주를 받았습니다. А в Корее многие люди раньше, они жили без Евангелия, без Господа Бога и получили проклятие. 우리가 영국에 있는 청교도들의 그 피팍을 알 수 있는데 Мы можем увидеть те гонения на христиан, которые были в Англии. 청교도들이 피팍을 굉장히 많이 받고 영국에 설 수 없어 미국으로 이민해 왔습니다. И они не могли выдержать того гонения, поэтому они были вынуждены переехать в 미국에 와서 Америку. 제일 먼저 그들은 예배당을 지었습니다. И в первую очередь они построили молитвенный 어떤 дом. 날 집을 짓고 있을 때 집을 지으려고 할 때 친구가 찾아갔습니다. Когда кто-то хотел построить свой дом, друг к нему приходил. 당연히 지금 여기서 뭘 하고 있느냐고. Скажи, чем ты сейчас занимаешься? 아 지금 우리 아이들이 바람이 불고 여기 짐승들이 많은데 위험해서 우선 갈 수 있는 집을 짓는다고. Смотри, здесь такой сильный ветер и здесь дикие звери, поэтому я делаю дом, чтобы мои дети могли спрятаться. 옆에 사람이 집을 짓는 거 가로막았습니다. Тогда его сосед Миша препятствовал 됩니다. этому. Нет, нельзя. 당신 우리가 새로운 이 나라에 와서 하나님의 도움 없이 우리가 살 수 있다고 생각하느냐고. Мы приехали в эту новую страну, и вы думаете, что без помощи Господа Бога мы сможем выжить? 우리 자식들을 보호하고 바람에서 추위에서 그 짐승들에 보호해야 하는 건 중요하지만 Конечно, важно защитить от ветера, от диких животных наших детей. 우리는 우리 자식들보다 우리 자신보다 하나님을 먼저 생각해야 합니다. Но в первую очередь, прежде чем думать о себе, надо думать о Боге. 하나님의 교회 예배당을 짓지 않고 우리 집을 짓는 것은 부끄러운 일입니다. И поэтому строить прежде свой дом, а не церковь, это позор. 우리가 먼저 예배당을 지읍시다. Поэтому давайте сначала построим молитвенный дом. 그들은 예배당을 지었습니다. И они построили молитвенный дом, 그리고 학교를 지었습니다. потом построили школу. 물론 제일 좋은 중심에서 Да, в самом лучшем центре. 학교와 예배당 짓고 난 뒤 이야기했습니다. И после того, как они построили церковь и школу, 하나님 сказали, 우리에게 예배당을 짓게 하셨다. Бог позволил нам построить церковь. 자 이제 우리 집도 이제 짓자. Теперь мы можем построить и свои дома. 그들은 예배당에 올 때 학교 올 때 정말 그 자리가 다른 자리와 다르게 느꼈어요. И каждый раз, когда они приходили в церковь или школу, им казалось, что это новое 그들은 что-то. 그 예배당에서 성경을 배웠어요. И в церкви они начали изучать Библию. 그리고 그때 미국의 수많은 사람의 성경을 배우는 가운데 마음이 일어나서 복음을 들고 전 세계로 퍼지게 됐어요. И когда они изучали Библию, у них в душе Господь Бог начал действовать, и они по всему миру начали ходить с Евангелием. 1800년대 이르기까지 지구의 복음은 지금 유럽의 작은 몇몇 나라에만 복음이 존재했습니다. До 1800 года Евангелие было всего лишь в нескольких странах Европы. 1800 후반기에 미국이 독립을 하고 난 뒤에 А в конце 1800 года, когда Америка получила 미국은 независимость, 정말
많은 일을 했습니다. Соединенные Штаты Америки начали очень многими делами заниматься. 그래서 농사를 짓고 경제를 부흥시키고 아름다운 나라를 만들었습니다. Они начали заниматься сельским хозяйством, поднимать экономику страны и делать красивую страну. 그들은 미국을 아름답게 꾸미는 것 이상으로 외국에 있는 나라들을 생각했습니다. Но прежде чем думать о процветании страны, они думали о других странах мира. 그 수많은 젊은이들이 복음을 들고 외국 가서 피를 흘리고 죽었습니다. И многие молодые люди вместе с Евангелием ездили по всему миру и умирали за Евангелие. 정말 그들이 전 세계에 가서 복음을 전했는데 Они по всему миру ходили и передавали это 전 Евангелие. 세계의 1800년도 후반기까지는 지구의 유럽의 몇 개 나라만 복음이 있고 복음이 없었습니다. До конца 1800 года Евангелие было всего лишь в нескольких странах 그는 Европы. 성경도 몰랐고 Многие люди не знали даже 하나님도 Библию, 몰랐습니다. не знали даже о Боге совсем. 1800년대 후반기에 들어와서 전 세계에 복음이 들어가게 됐어요. Но к концу 19 века Евангелие начало распространяться по всему миру. 일본에도 그때 복음이 들어왔고 И только тогда Евангелие попало в Японию 중국에도 그때 впервые. 복음이 И 들어왔어요. в Китай также впервые тогда 물론 попало. 한국에도 그때 복음이 И 들어왔어요. в Корее также в то время попало Евангелие впервые. 한국이 이 복음이 세워지기 제일 먼저 순교하는 사람이 있었습니다. Да, и были люди, которые сразу же начали следовать Евангелию. 그때 복음이 들어올 당시에 한국은 대원군에 의해서 세국 정책을 쓰고 있었습니다. В то время под правительством Тэгуна страна была закрытой. 대원군은 그 왕은 해외 외국의 문물을 받지 않기로 했습니다. Царь Тэгун, он начал вести политику, закрытую политику. 참 많은 미국의 선교사들이 한국에 복음을 전하기를 위해서 갔습니다. А многие американские миссионеры хотели приехать в Корею, передать 근데 Евангелие. 정부가 이제 대한민국 국가가 외국의 문화를 받들이지 않고 들어갈 수가 없었습니다. Но корейское правительство решило, что не будет принимать культуру других стран, и поэтому невозможно было войти. 그때 토마스 목사라는 미국인 목사가 한국에 복음을 전하고 싶어서 왔습니다. Тогда один миссионер по имени Томас, он хотел прийти, чтобы передать Евангелие, поэтому 그래서 приехал в 그 Корею. 토마스 목사는 한국에 들어오고 싶지만 그 정부가 외국 문물을 받들이지 않고 들어갈 수가 없었습니다. Хотя он хотел приехать в Корею, но поскольку политика страны закрыта, поэтому он не мог приехать. 그 당시에 이제 중국에 있는 그 무역선이 밀선이 대동강에 간다는 이야기를 들었어요. И тогда он услышал, что из Китая торговое судно идет в Корею. 그런데 이제 무역선이 이제 그 대동강에 가서 이제 밤마다 정부 몰래 문물 교환했습니다. 사람 주민들이 와서 돈을 내고 물건을 사고 했습니다. И этот корабль также занимался контрабандистскими торговыми, и поэтому он начал по ночам продавать торговые 토마스 вещи. 목사는 그렇게 복음을 전할 기회를 찾고 있었습니다. И миссионер Томас, он искал шанса передать Евангелие. 불행하게도 그 당시에 대동 강물이 줄어들면서 배가 강 바닥에 닿아버렸어요. Но к несчастью, эта река, по которой они плыли, она высохла, и поэтому корабль остановился 그래서 посреди. 배에서 이제 배가 움직일 수 없게 됐는데 И корабль уже не мог двигаться. 이제 밤에 한국 군인들 위에서부터 소나무 가지에다 나무 얹어가지고 불을 붙여가지고 배에다 내려보냈어요. И тогда корейские солдаты, они взяли сосновые деревья и поставили сверху и начали сжигать. 그 상선에 불이 붙었다고 합니다. И говорят, этот корабль начал гореть. 토마스 목사가 이제 배에서 자기 가지고 있는 성경책을 그 언덕을 향해 던졌다고. И тогда пастор Томас, он взял Библию и бросил к горе, 대부분의 성경책이 강에 빠져버렸어요. и его книга упала в реку. 결국 토마스 목사는 그때 잡혔습니다. А пастора Томаса тогда в тот момент поймали. 그리고 그들은 대동강가에서 피를 흘리고 칼에 맞아 죽었습니다. И его убили у реки Тэдун. 여러분 한국에 복음 이렇게 들어올 때 정말 피가 흘려졌습니다. Смотрите, когда впервые попадал Евангелие в нашу страну, пролита 그런데도 кровь. 수많은 이 한국이라는 나라를 위해서 선교사들이 애를 쓰고 들어오려고 했어요. Но все равно многие миссионеры, рискуя своей жизнью, хотели приехать в нашу страну. 저희들이 지금 전 세계 여러 나라를 다녀 복음을 전하고 있습니다. Сейчас мы ездим в разные по всему миру страны и 근데 передаем 저희들 가는 Евангелие. 나라는 이미 누군가가 예수님을 소개하고 그런 나라들이었습니다. И это в те страны были, в которых уже рассказывали об Иисусе другие люди. 근데 이제 지금까지 참 많은 사람들이 예수님이 십자에 못 박혀 죽으신 것처럼 고난을 당하며 복음을 전했습니다. Как Иисус Христос умер на кресте, также многие люди, рискуя своей жизнью, терпя страдания, они передавали Евангелие. 옛날에 로마에 복음이 들어갔어요. Когда в Рим попало Евангелие, 처음에 로마는 기독교회를 박해하지 않으려고 했습니다.
На самом деле римское правительство с самого начала не хотело противиться христианству. 그 당시에 로마는 다신교를 믿고 있었습니다. Но римляне, они верили в многобожие. 어떤 사람 자기 집에 신상이 뭐 10개, 20개가 있습니다. У кого-то дома было где-то 10-15 잠을 잘 못 планов. 자는 잠의 여신에게 경배하고 Если они не могут спать, тогда они молятся богине сна. 각가지 신들을 숨기고 있었습니다. Разным богам они 근데 служили. 기독교회가 우리 예수 믿는 신앙이 그들하고 부딪히게 된 원인이 뭐냐면 Но причина, по которой христианство и та вера, в которую мы верим, столкнулась с их 그들은 여러 верой. 가지 신이 있기 때문에 그 신 가운데 뭐 하나님의 신 하나 더 있다면 문제될 거 없다고 로마 다 그렇게 생각했어요. Да, римляне думали, да, у нас много богов, поэтому если еще один бог будет, ничего страшного для нас не будет. 그리스도인들은 거기에 동의할 수가 없었습니다. Но христиане не могли с этим смириться. 그들은 유일한 하나님은 한 분, 유일신 하나님을 주장했어요. Они утверждали только об одном боге. 이것이 로마 정부를 자극하게 된 거예요. Это и есть стало причиной противления 그래서 римскому 우리가 правительству. 아무 신이나 좋다. 근데 우리는 이런 신도 성기 이런 성기 신이지만 하나님도 성긴다. Да, римское правительство говорило, смотрите, неважно, кому вы служите, мы можем этому богу служить, не 아무 вашему. 문제가 되지 않았습니다. Это не проблема для нас. 우리가 유일신 하나님을 섬기기 때문에 문제가 된 것이죠. Но поскольку мы верим одному единственному богу, поэтому стало проблемой. 선교사들이 가서 인도에서 복음을 전했습니다. Миссионеры поехали в Индию и начали передавать слово. 인도 사람들 뭐라고 말합니까? Что говорят индусы? 우리가 신이 많은데 하나님의 신 하나 더 섬기자. Да, у нас много богов, но ладно, еще одному богу будем служить. 아니야, 우리는 유일신 하나님만 섬겨. Нет, мы верим только в одного бога. 우리는 유일신 하나님 그분만 섬겨. Мы в одного единственного Господа Богу 야, служим. 너희 신은 왜 그래 좁아 터졌니? Ой, почему у вашего бога такая узкая душа? 우리 신은 다 믿어 좋았는데 너희 신은 꼭 너희 신만 믿으라고 그래. Наши боги говорят, верите к любым богам, но ваш говорит только 생각이 너희 одному. 신은 생각이 너무 좁은 것 같아. По-моему, у вас какой-то такой мало думает ваш 인도 бог. 사람이 그렇게 말합니다. Так говорят индусы нам. 여러분 정말 우리는 하나님의 참된 복음을 어디든지 간에 거스리고 핍박을 받게 마련입니다. Действительно, неважно, когда мы передаем Евангелие, тогда у нас будут гонения и 그래서 страдания. 우리가 복음을 전하면서 하나님이 우리 속에 살아서 일하는 걸 볼 수가 있죠. И тогда мы увидим, что Господь Бог будет жив в нас и действовать через 그래서 нас. 여러분 예수님께서 마저 십자가에 못 박혀 그냥 십자가에 못 박히신 것이 아니라 Иисус Христос, Он не просто был распят на кресте. 많은 이제 예수님은 핍박과 그다음에 그 고난과 희롱을 당하고 정말 그들에게 무시를 당하고 침뱉음을 당했습니다. Иисус Христос, Он пережил многие пренебрежения, на Него плевали, избивали, все это Он пережил. 근데 여러분 우리가 상당히 편안하게 살면 Но знаете, когда мы очень удобно живем, 조그만큼이나 내 마음에 부담스러움 하기 싫어하고 то даже если маленькое бремя для нас, мы не хотим это делать. 조그만 내 마음에 싫으면 하기 싫어하고 Если хотя бы немного нам не нравится, мы уже хотим 조그만 어려움이 отказаться. 있으면 피하고 싶고 Если есть небольшая проблема, мы хотим избежать 그 ее. 편하면 편할수록 그런 마음이 커지는 것입니다. И чем нам легче живется, тем больше такой души 그래 우리가 появляется. 복음의 핍박을 당하고 환난을 어려움을 당하면 Но когда мы будем испытывать разные трудности и гонения, 우리 예수님을 위해서 내가 이런 단을 기쁘게 생각, 영광스럽게 생각하면서 우리 믿음이 힘있게 자라게 되는 거죠. тогда мы будем думать, что это радость, что это большая слава для нас, и мы будем с верой идти вперед. 그래서 예수는 십자가에 못 박히시는 것도 중요하지만 Конечно, важно, что Иисус Христос умер на кресте. 능욕을 당하고 고난을 당하고 고통을 겪었다는 사실을 우리 성경에 잘 발견할 수가 있습니다. Мы также в Библии можем обнаружить, что умирая на кресте, Иисус испытал разные страдания, гонения и 그렇습니다. 우리가 издевательства. 주를 믿는 이 믿음은 Да, вера в Господа Бога, 정말 단순하지 않습니다. она ни в коем случае не простая. 복음 자체는 단순하지만 И само Евангелие, оно очень простое. 우리에게 주님이 가신 그 길을 걸어가시기를 원하고 있습니다. Но Господь хочет, чтобы мы шли по Его путям. 사도 바울은 말했습니다. Апостол Павел сказал, 그리스도 예수의 좋은 군사로 나와 함께 고난을 받으라. что страдайте ради Иисуса Христа. 그리스도의 남은 고난을 내 육체에 채운다고 말했습니다. Да, оставшиеся страдания Он наполняет свое тело. 이제 여러분들의 인생 삶을 그냥 아니라 편한 육체만 섬기는 사람이 되지 말고 Да, когда вы живете в этом мире, не надо жить жизнью, которая служит 육체의 плоти. 소욕을 끊고 이제 여러분도 그리스도와 함께 고난을 받으시게 되기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы ломали ваши плотские желания и получали страдания ради Христа. 처음에는 우리 고난을 당치 않을 때 고난이 굉장히 부담스럽고 어려워 보입니다. Да, сначала, когда мы еще не страдали ради Евангелия, нам кажется, что это большой проблемой, тяжело. 그러나 여러분 고난을 당하면 당할수록 Но чем вы больше будете сталкиваться с этой 주님의 크신 страданиями, 힘이 내 마음에 와서 나를 지켜 돕는 걸 봅니다. то вы также увидите, что огромная сила от Господа Бога приходит к вам и 그러니까 защищает 우리가 вас. 주님 앞에 고난을 당하는 그 고난은 우리 마음에
세상에 얻을 수 있는 평안을 주고 기쁨을 주면 큰 능력의 역사로 나타나게 되는 것입니다. И эта сила, которая идет от Господа Бога, дает нам большую славу и удивительные деяния Его. 여러분 우리가 복음을 전해서 사람들 구원을 받고 변하는 게 얼마나 좋습니까? Когда мы передаем Евангелие, люди получают спасение, меняются. Разве это не хорошо? 너무나 놀랍고 귀한 것이 아닐 수가 없습니다. Это действительно очень удивительно и 우리가 драгоценное. 복음을 이렇게 전할 때 고난이 옵니다. Когда мы передаем Евангелие, гонения к нам приходят. 고난을 당해보지 않는 사람은 고난이 막 두렵기 시작합니다. Но человек, который не испытал эти гонения, ему кажется, что это 고난을 당하면 страшно. 막 두려워하고 피하고 싶고 그러면서 Ему страшно, хочется избежать эти трудности. 이제 우리가 고난이 두려워하게 됩니다. И поэтому мы начинаем бояться этих трудностей. 틀림없이 복음의 역사가 일어나고 주님이 길을 열어줬는데도 На самом деле, Бог открыл путь, и поэтому было деяние 고난이 Евангелия. 올까봐 두려워서 이제 복음을 피해버리고 주저해버리고 그래서 하나님의 능력 있는 삶을 살 수 없게 되어지는 것입니다. Но из-за того, что мы боимся, что будут трудности, и избегаем эту трудность, поэтому мы в конце концов получаем жизнь, которая не деяние 우리가 Евангелия. 주의 이름으로 고난을 당하면 Когда во имя Иисуса Господа мы будем получать 하나님께서 трудности, 우리를 축복하셔서 그 고난을 이길 만한 힘도 주시고 Бог благословит нас и даст силу, чтобы преодолеть эти 때로 трудности. 피할 길도 허락하시고 Порой даже откроет путь, чтобы мы удивительно могут 은혜를 обойти. 우리에게 더해서 И Он прибавит нам милость свою. 참된 복된 삶을 사도를 이끌어가는 걸 볼 수가 있습니다. И мы можем увидеть, что мы начинаем жить благословенной жизнью. 우리 사도행전 3장의 베드로가 성전 미문의 안전벨을 고칩니다. А в 3 главе книги Деяния Петр поднимает хромого у 여러분 храма. 그 안전벨 고치면 막 베드로 영광과 존귀를 받아야 하는데 Да когда он исцелил хромого, он должен был получить славу, уважение. 안전벨가 일어나고 난 뒤에 베드로 복음을 전하며 핍박을 당게 됩니다. Но когда Петр, он вылечил хромого и передал Евангелие, он начал получать гонения. 베드로가 감옥에 갇히게 되죠. Его арестовали и посадили в темницу. 그런데 그때 복음의 역사 예루살렘 막 힘있게 일어나기 시작했어요. Но в то время деяние Евангелия очень большой силой начало происходить в Иерусалиме. 우리가 복음을 전할 때마다 사탄 어려움을 주고 핍박을 고난을 줍니다. Каждый раз, когда мы передаем Евангелие, Сатана дает нам гонения, трудности. 우리가 그 사탄의 시련을 이겨내지 못하면 Если мы не сможем преодолеть это испытание сатаны, 우리가 그 고난을 이겨내지 못하면 если мы не сможем преодолеть эту трудность, 우리는 정말 죽어버리고 말죠. то в конце концов мы умрем. 그러나 여러분 우리가 예수님처럼 고난을 당하고 달려나가면 Но если как Иисус мы столкнемся с этой трудностью и будем идти вперед, 고난을 이길 만한 힘을 주십니다. то Бог дарует нам силу преодолеть эту трудность. 우리가 예수님이 십자가를 지고 골고다로 가실 때 Когда Иисус Христос, взяв крест, шел на Голгофу, 예수 자주 몸이 약한 쓰러지고 넘어지니까 정말 그 구레네 시몬에게 십자가 대신 지고 가라고 하셨죠. Иисус, из-за того, что он был слабым и падал, тогда дали крест Симону 예, 구레네 시몬. из Курены. 예, 구레네 시몬이 예수 십자가를 대신 지고 갑니다. И тогда Симон из Курены, он начинает нести крест за Иисуса. 그리고 난 뒤에 이제 골고다에 가서 예수 그 많은 십자가의 몸에 고난을 당할 때 И когда Иисус поднялся на гору Голгоф и был распят, 주는 십자가도 지고 올라가지 못할 줄 약한 몸을 가지고 계셨지만 Иисус хотя был настолько слабым, что не мог нести свой крест. 주 십자가의 그 고난 전부를 이기시고 마지막에 우리를 구원하신 놀라운 사실을 발견할 수가 있어요. Но мы можем увидеть, что Он все равно преодолел это страдание и спас нас. 생각하면 너무너무 놀랍죠. И когда я думаю об этом, это действительно 주님 그 удивительно. 고난을 전부 다 이기셨다는 사실입니다. Потому что это значит, что Он избавил нас от 주님 그 모든 трудностей. 고난을 이기시고 십자가로 승리하셔서 우리를 구원하셨습니다. Он преодолел эту трудность, и победой Он нас спас. 예, 주님은 피를 흘려 십자가 고난을 당함으로 우리를 구원하셨고 Иисус, проливая кровь, Он преодолел это страдание и дал нам 우리 спасение. 예수님의 피를 가지고 그들에게 나아가서 И теперь с кровью Иисуса мы идем вперед. 이 피로 우리의 죄 속함을 증거해서 그들을 구원하는 일을 하는 것입니다. Да, мы доказываем, что этой кровью мы получаем спасение и передаем 주님이 им. 십자가에 가지고 고난을 당한 것은 우리에게도 그런 한동안에 끊임없이 고난이 일어나고 환란이 찾아올 겁니다. И пока мы этим будем заниматься, как Иисусу нужно было пройти через страдания, также у нас будут трудности и 고난을 страдания. 경험해보지 않는 사람은 두렵고 슬프고 고통스러울 것입니다. Те люди, которые не попробуют, им будут казаться, что это страшно, печально и грустно. 그러나 여러분 고난을 경험하고 나면 Но если мы испытаем это страдание, 그걸 능히 이길 만한 힘을 하나님이 우리에게 주시는 것이죠. то Господь Бог нам дает вполне силу, чтобы мы могли это преодолеть. 주님 우리를 위하여 십자가의 고난을 당하셨습니다.
И Господь Бог, Он понес страдания за 우리도 нас. 이제 그 길을 걸어가는 겁니다. И теперь мы также идем этим путем. 여러분 어떤 고난을 당하면 두려워하지 마십시오. Вам не нужно бояться идти перед каким-то 여러분 страданием, 고난을 당하면 주님 그 고난 이길 만한 힘을 주시고 потому что Господь Бог даст силу, чтобы вы могли это преодолеть. 그 고난으로 말미암아 오는 말하던 평안과 기쁨을 얻게 될 것이라는 것입니다. И после этого вы им приобретете неописуемую благодарность и спокойствие. 그래서 하나님의 사람들은 예수님과 함께 고난을 받고 그로 말미암아 기쁨을 얻으면서 많은 생명을 건지고 했습니다. Поэтому Божьи люди, идя вместе со Христом, они преодолели много страданий, получили покой. 그러나 고난을 피하고 두려워하는 사람들은 Но те люди, которые избегали и боялись страданий, 고난을 피하는 대신 하나님의 능력도 피하게 돼서 они избегают и страданий, но также и силу Господа Бога. 영혼을 구원하는 귀한 일들을 우리가 감당할 수 없게 되어진다. И поэтому мы не смогли тогда сделать деяния Евангелия. 여러분 이제 우리는 예수님과 같은 하나님의 아들입니다. Мы такие же сыновья, как Иисус теперь. 그 같은 성령 안에 있습니다. Мы находимся под одним духом. 성경은 뭐라고 말하냐면 Что нам говорит Библия? 히브리서에서 Послание к евреям. 거룩하게 하시는 자와 거룩하게 함을 입은 자들이 하나에서 난지라. Освящаемые и освящающие от единого. 그러므로 형제라 부르기를 부끄러워하지 아니하시고 И поэтому теперь не стесняйся называть братьями. 하나님 우리를 예수와 똑같게 했습니다. Бог сделал, чтобы мы были такими же, как Иисус. 주님도 고난으로 말미암아 우리를 구원하신 것처럼 Как Иисус спас нас через страдания. 우리가 이제 고난을 겪으면서 많은 생명을 구원할 그 길을 하나님이 여실 줄로 믿는 것입니다. Также я верю, что через эти многие страдания Господь Бог откроет путь, чтобы многих мы могли 여러분, приобрести. 우리가 그리스도와 함께 갖는 고난을 두려워하지 마십시오. Я желаю, чтобы вы не боялись страданий, которым мы идем через 절대로 Христом. 두려워. 하나님이 여러분 그 고난을 당하면 이길 힘을 주시고 Не бойтесь, потому что Бог вам даст силу преодолеть это страдание. 말로 다하는 평안과 기쁨을 주어서 И неописуемый покой и радость дарует вам. 우리가 저 복음을 전하고 고난이 오면 중단하는 사람들이 많은데 Многие люди во время страдания останавливают передавание Евангелия. 복음을 전하고 고난이 와도 담대하게 복음을 전함으로 말미암아 Даже если приходит страдание, если вы с дерзновением будете передавать 하나님의 Евангелие, 능력을 경험하고 тогда вы испытаете силу Бога. 크신 하나님 뜻을 이루는 일을 하게 될 줄 믿는 И 것입니다. я верю, что вы сможете исполнить великую волю Бога. 주님 앞에 감사를 드립니다. Я перед Господом Богом очень благодарен за 다음 이 это. 시간에 여러분 До 뵙겠습니다. новых встреч. 감사합니다. Спасибо. 안녕히 До 계십시오. свидания.